Термос возьму. Тяжелая сумка. Все. Погнали. Самое главное, с озера уже лед растаял. Я думал, еще там лед стоит. Отлично. Красотень. Лягушки квакают. Кукушки кукуют. Вон изба появилась. Обалдеть. Вот иду. Комаров нету. Не жужжат. Здорово. Я обычно чуть позже приезжаю. Когда уже тепло. Ну и тогда комаров много. Вот и изба. Чолом заракарка. Ледь узнешотчины. Вот она, родимая. Самое главное, изба целая. Медведей не было. Надеюсь. Тут у тебя ничего нету. А были или нет медведи, это я узнаю, ребят. Потому что я ничего вам не рассказывал, но я устанавливал фотоловушку. Вот она. Вот. Так что не знаю, как он выключается. Так. Уже сел на аккумулятор, разрядилась. Нет, работает. Так что там пароль надо вводить. В общем, устанавливал, если кто какой-то зверь придет, чтобы попал в кадр. Но я выключил, чтобы лишнее не снимать нас. Отлично, ребят. Наконец-то я доехал до второй избы. Здесь, как вы видели, на мотособаке я привез дрова. Все так же лежат, снег растаял. Избушка ровно стоит. Пока, в принципе, ничего и переделывать, доделывать ничего не надо. Там тоже все в порядке. Привез листы, газеты, дюралюминиевые, которые вот эту сторону я закрою. Ради этого и приехал сюда. Там еще лежит снег. Баня закрыта. Вот. Что еще тут? Все, ну давайте зайдем в избушку, поздороваемся. Как же я рад, что я тут снова. Ё-моё. Вот. Чолом заракарка. Будем ночевать здесь. Отдыхать. Жить. Ну, в порядок. У нас медведи в избы не лезут, как ни странно. Что-то показывают в интернете, там вообще воротят по избам, ходят они всю избу, разрушают, а у нас все в чистоте, в порядке. Вот, у нас свои правила, свои законы. Медведи стороной ходят. Так вот. Все. Сейчас попью чай. Ну, блядь, даже это не чай, там у меня кипяток. Просто глотну воду и разденусь. Схожу, в общем, за вещами. Все это снимать не стану уже. Чуть позже включусь. Вот, печку увидел, вспомнил. Ё-моё, хотел я еще стекловату привезти, забыл. Вот память, блин. А? Хотел, налегке приехал, у меня лодка почти пустая. Надо было мне еще стекловату привезти, чтобы вот закрыть вот здесь. Ох, вот это голова у меня. Да. В общем, на лодку, ребят, я перевез вещи, а тут под ноги какие-то грибы. Что-то мне писали сморчки, может это и есть. Вот они. Хрен пойми, поганка какая-то. Это сморчки или нет? Как вам показать? Вот.
Фу. Может и поганка. Хрупкий. На запах не пойми что. Но, блин, сам по себе красота есть. Какая-то вот красивый гриб. Вот. Может поганка. Обязательно напишите, это сморчки или нет. Вот, сейчас еще покажу. Вот и да. Чук-чук-чук. Сморчки, сморчки, сморчки. Брусничные листы в самом соку сейчас собирать. Я тоже дома собрал уже. Это я вам показал. Количество, сколько я набрал. Здесь немножко спилил тропинку. У меня тут все завалено было. Но там осталось еще лист. Этот алюминиевый еще. Поднять и пилу. Ну вот тут тропинку прочистил. Сушина свалилась в прошлом году. Вот. Здесь я набираю воду питьевую с озера. Нормальная вода, очень-очень вкусная. Это все еще, конечно, высохнет. Вот тут все подсохнет. Тут лишняя вода еще есть. Ну, осталось мне вот этот лист и еще ведро. Тут у меня для съемки гаджеты-маджеты. Лягушки минимум что-то. Или холодная вода, наверное. Там дальше там лед еще стоит. Немножко. Там лодка лежала у меня. На лодке быстрее вещи перетаскивать. Когда буржуйку привез, там перетащил на лодке, потом. Бывает 2 раза приходится выходить к речке. Одним разом, одной ходкой не получается перетащить, перевести. Такая водичка. Немножко мусор набрал. Черпнул. Ну что, печка уже. Печку затопил. Да чайник поставить.
В общем, рассказываю, какие планы, что я буду делать. Первое, это я буду убирать вот эти дрова сегодня. Самое основное на сегодня вот убрать дрова, вскипятить чай, сварить суп, для Тулана там приготовить тоже обед, он лежит вон. Вот. Здесь сапоги, на солнце там сушится. Дальше, следующее, это завтра. На завтра у меня фронт работы. Буду докрывать вот эту крышу. Надо закрыть вот этими алюминиевые листы, о чем я говорил. Он 60 на 70. Последняя пачка НЗ, что у меня дома было. Вот. Сейчас пока я купить это не могу, потому что в продаже их нету. Перестали почему-то продавать частным людям. Вот. Одну сторону, как вы помните, я закрыл в прошлом году. Надо посчитать, сколько листов. И на другую сторону также. Так, раз, два, три, 4, 8, 12. Ну, 13 листов надо мне загнуть. Замок такой сделать. Не знаю, сейчас мышь в амбар поднялся или нет. А возможно, вот с крыши, может, снег упал вот в эту сторону или нет. Там не помню, уже на крыше снег был или нет. Как-то умудрился вот этот мышь подняться в амбар и все там провизию уничтожил. Хлеб и рис там. Такой наглец. Вот я сейчас смотрю на избушку. Вот видите? Надеюсь, ну, у кого глаза алмаз видит. Видно, где-то на 5 сантиметров южная сторона у меня опять прям утопилась. Провалилась, утопилась. Мягкий грунт. Он просто очень хорошо я вижу. Хорошо, что я домкрат привез. Возможно, я займусь еще ремонтом послезавтра. Или завтра. Посмотрим, что будет завтра. Если время будет там. Ну, в принципе, завтра у меня не такой загруженный день. Да, очень хорошо я вижу, ребят. Я ровно сейчас камеру держу. Прям нырнул эту сторону опять. Мангал. На мангале быстрее сварить там еду. Потому что чуть-чуть я затопил избушку, чтобы вот воздух поменялось там. Сыроватый воздух. Вот самое безопасное место здесь. Там трава, кругом трава. Вот. Здесь вода. Самое более безопасное место. Весной надо быть осторожным. Идем дальше. Вот здесь уберем. Все это понятно. Вот. Это бревно почти уже прикасается к земле. Вот. Так не должно быть. У меня намного выше было. Вот это уже просто, ну, зашло. Там какой-то плывун, блин, непонятный. Вот, а эта сторона, ребят, уже все, хана. Просто это бревно в воде. Год, второй, третий, пятый, и это бревно снова придется поменять Олегу. Так что, в принципе, у меня скоба есть. Прибил нижнее бревно ко второму бревну с скобой. И вот ухвачусь вот за это бревно и буду поднимать всю конструкцию. Надеюсь, получится. Вот. Ну, примерно, вот, знаете, вот я сейчас присмотрел, вот, прошлогодняя плаха. Где-то сантиметров 8, наверное, 5, ну, 7, 70-ка, 80-ка. Напополам спилю вот это в одну сторону и в вторую сторону. Пока так. Вот смолистое бревно, ну, полено есть. Но я не подготовился, ничего. Как чувствовал, что домкрат надо привезти, и привез. У меня даже в лодке он. Думаю, сперва посмотрю вокруг избы, что как. Потом уже схожу за домкратом. По-другому никак, ребят.
Такой участок, такое место. Шляпень полный. Ну. Ничего страшного. Разберемся. Ну, тулан тут балдеет. Никуда он не пойдет. Здесь граблями все еще убрать. Ну, в принципе, пока бытовуха. Там еще, я вам по насту вам показывал, там свалилось дерево, сушина. Сломалась, наверное. Возможно, я еще то бревно спилю. В горле пересохло, надо чай попить. Жарко и переодеться, вот это трико снять. Там прошлогодние дрова до хрена. И в этом году еще дополнительно одно дерево вон там свалилось. Вон. Елка. Тоже надо спилить. Пусть будет там запас, жопу не дерет. Вот тут еще снег лежит вот в ельнике. Но немного уже осталось. Ну, примерно вот такие планы у меня, я вам рассказал. Крышу буду ремонтировать. Доремонтирую. Подниму хоть на что смогу. Примерно на максимум 10 сантиметров эту сторону, южную сторону. Северную сторону ничего трогать не надо. Ну и территорию еще убрать там. Вот это дрова. А сейчас я буду готовить, чтобы уже не заморачиваться. Сейчас я быстренько сварю суп для тулана, там кашу. Ну, как обычно. По-другому никак. Хорошо, сейчас не зима, дни. Круглосуточно светло. Нормально. Пока все по плану. А ремонта в будущем году еще будет и много еще. Вот эти нижние бревна поменять. Там тоже. Что на буране придется зимой там привезти 4 бревна уже точно надо. А насчет бани, я не знаю, что и говорить. Спилить нахрен его на дрова и забыть про эту баню. Какой-нибудь каркасную баню построить там. Прям вот здесь, чтобы рядом был. И все. Сейчас я месяцами не охочусь. Баня он мне не нужен. Не фанат. Балдеет. Я громко говорю, а ну отдыхает. Кобылина. Балдеешь? Пусть отдыхает. Птицы есть. Листвы нету пока. Ветер, ну, дождь обещают, может даже сегодня с утра такие тучи, думаю, блин, смогу ли я вообще поехать. А было не было, сел и поехал, пока дождя нету. А сейчас в избушке хоть дождь будет, мне по барабану. В дороге дождь, это очень сильно мешает, конечно. Да, и все сухо уже везде. Опять засуха, наверное, в этом году будет. Здесь вообще воды нету. Я так вот наступлю, вода просачивается, конечно. Вот. Но основное уже как бы мало. Бывает вообще болотень тут. 3 буханки хлеба взял. Дальше салат. Как сказать, это Викторовна готовила из кабачков. Банка из-под борща. Яйцо 10 штук. Это надо вынести. Для тулана сразу надо кашу сварить. Антикомарин. Вот это еще картошка. Картошка, шуруповерт обязательно. Пододеяльник. Просто этот. О, как же. Кичушка лезла. Полотенце. Поменять. Ну, 2 лука. Хватит. Тушенки до хрена набрал. Рис, пачка риса. Сейчас из этого буду сразу варить суп. Тушенки всяко разные у меня. Белорусские всю зиму ел, честно слово. Рис, не знаю, у меня тут открытая
лекарства, медикаменты, клей, саморезы. Так, это вот тут. Розовые чаи. Ну, потом тут больше ничего нету. О, солнечная батарея. Наверное, надеюсь. Ну, подзарядка. Пауэрбанки вот заряжать. Это от подписчика тоже. Еще не пользовался. Второй год. Как бы уже второй сезон. И еще не пользовался. Газеты там это здесь оставить. Ну и провизии больше ничего нету. У меня главное консервы, картошка, рис, плов сделать, суп варить. Сейчас я быстрый суп сварю вот из этого. Пачковый суп. Самый любимый. Потом можно там плов сварить, картошку пожарить с этим. Или просто яйцо пожарить. Все можно. Вот, это пока ничего мне не надо. Нож достану. И все. Сюда пониже. Ух ты. Жарище, блин. Вот смотрите, тушенка из светофора. Какие-то комочки. Нету мяса, нету хрен пойми из чего он. В общем, перловая каша с тушенкой для тулана будет. Ну и уже тут почти скоро будет готово. Быстрый суп из пачкового супа с тушенкой белорусской. Банки сейчас уберу отсюда. Немножко скосил территорию, как всегда, но показывать уже не стал, потому что 2 раза в год я скашиваю. Вот этот подсад, прям как на дрожжах он выходит, не успеваешь косить, он выходит, и за несколько лет может так зарасти, что избы даже не видно будет. Так что поддерживаю территорию, стараюсь как бы скосить, убрать. Здесь вот этот кустарник тоже спилю. Вот этот, и вон там возле камня камень, такой булыжник нашел, когда здесь траншею рыл. Он там, в общем, камень оказался. Вот, ну, в принципе, все нормально. Там в амбар за вещами заходил. Мышка снова там где-то поднимается, не могу понять где. В общем, снова он на мои одеяла там нагадил. Хотя там все уже, жрачку все убрал. Он недоступный для него, для мышей. Мышеловку из полторашки еще поставил. Свежим хлебом, думаю, он попадет, если сейчас он там. Вот. А может там просто затаился и не выходит. Или же где-то он, где он поднимается, не могу понять. Просто я вот долго сидел тут один. Вот здесь сел и смотрю, где он мог подняться. Потому что, блин, 20 лет амбару и ни разу мышь не поднимался. А он сейчас поднялся. Вот жесть поставлен. Он, если по бревну он поднимется, там жесть. Он, ну никак.
Или по снегу он поднялся и до сих пор еще там, где-то затаился. Когда я захожу, он куда-то прячется и... Не знаю. Мышеловка поймает, если что. Вот. Тучи собираются, пока дождя нету, но дело к тому, наверное, идет. Все-таки дождь будет. О, закипело как. Ладно, буду дальше варить тут. Все хорошо. Скромный обед. Приготовил суп. Майонез забыл. Немножко хоть майонез. И посолить надо точно. Я там варил суп, а не солил. Тулану кашу надо тоже посолить. Так, пока все. Жидкий суп хочется, потому что на улице тепло. И вот так. Не могу напиться. Уже много стаканов чая выпил. И сейчас еще жидкий суп буду есть. Да, соли не хватает чуть-чуть. А в остальном нормальный суп. Черный хлеб. 3 буханки взял. Ну, примерно там на несколько дней, чтобы лучше пусть останется. Радио подключал. Сейчас радиодача. Включался, там пару песен даже я послушал. И снова связь потерялась. Вот на FM волне. Да, FM. Ну все, в принципе, показал. Немножко пол сейчас у меня все шатается, как бы, ну не шатается, а приподняло. Там грунт, почва, все подморозило. В прошлом году я ремонт делал. Все менял тут. Лаги под полом. Здесь доски, вот это все я вам показывал. Вот сейчас я ложился на нары, на матрас. И чуть-чуть действительно я чувствую, что со стороны головы у меня нары чуть-чуть ниже. Вот, поэтому, да, завтра этим обязательно займемся, если дождя не будет. Да и сейчас пока ленюсь, что-то я вообще, я не знаю. Все равно себе надо взять в руки и после обеда уже сходить поработать немножко. Вот. А в остальном пока все хорошо. Я сегодня очень сильно напрягаться вообще не собираюсь, что-то сразу бегом, как прошлый год, позапрошлый год, когда ремонт вот здесь сделал. Там, быстро надо, бегом надо успеть. Нет, я сейчас, знаете, вот приехал, чтобы проведать избушку, чтобы просто полежать открытой дверью, там послушать пение птиц, без суеты, без ничего, без шума, просто отдохнуть. Ну и по пути еще что-то буду делать, конечно. А в основном эту весну как-то не так напряженно, как прошлые. Я это вам все показывал. Вот, лук, прикуску. Ладно, давайте, я уже не буду, как я обедаю, чавкать там, показывать. Все, показал, суп приготовил. Это на сегодня мне хватит, варить больше ничего не стану. На худой конец могу там яйцо пожарить или... И все, в принципе. Вот так. Первый день проходит.